Всем большой привет! Добро пожаловать на мой канал. С вами Татьяна Сидоренко. И сегодня вы увидите, не знаю даже, наверное, можно сказать, что мой позор. Очень долго, если честно, решалась снимать на себе видео или нет, потому что мои ногти находятся просто в ужаснейшем состоянии. Вот знаете, кто-то снимает педикюр на зиму, а я, если сниму, мои ногти становятся вот в таком вот состоянии. Причем я не отдирала гель-лак, я его сняла уже где-то больше 2 месяцев назад. Поэтому давайте сегодня их будем с вами преображать, и мне есть что вам рассказать. Длину в этот раз я убирала фрезой. Если честно, мне очень понравилось. Это действительно удобно. Это меньше занимает времени в плане обработки инструментов, например, потому что кусачки у нас занимают достаточно много места. Кусачки стоят недешево. Как по мне, намного дешевле купить фрезу. Единственный не минус, скорее даже, а нюанс, это в том, что нужно обязательно регулировать положение фрезы относительно пальчика, чтобы ребром фрезы не поранить. У меня фреза бочонок. Все ссылочки на все товары, инструменты я, как всегда, оставлю в описании под видео. Итак, смотрите, можно отлично убрать и уголок этой фрезой, и также можно убрать не по супер прямой линии, да, какой-то, а понемножку изгибающейся, но обязательно смотрите, не ставьте сильно большие обороты, иначе пальчику будет горячо. Я работала на оборотах где-то приблизительно 1008-10. Дальше обязательно нужно убрать все отслойки. Мои ногти постоянно слоятся, плюс сейчас еще у нас проходит с мужем стройка, и там много работаем на участке, много делаем дел, и от того, что от интенсивности, так скажем, ходьбы, в общем, такое ощущение, что ногти стали слоиться еще сильнее. Даже сама не знаю почему. Если у вас было что-то подобное, поделитесь, пожалуйста, со мной своими соображениями. Обязательно забафили. Также я еще прошлась бафиком, чтобы немножко выровнять поверхность. И дальше у нас в ход идет апельсиновая палочка. Апельсиновой палочкой я делаю подкручивающие движения на себя и подкручивающие движения в бока. Обязательно, видите, придерживаю большим пальцем левой руки кутикулу и как бы немножко натягиваю ее, заглядываю, все ли четко я открыла, хорошо ли я отодвинула карман и приоткрыла кутикулу. Птериги, как всегда, мы оставляем обязательно на месте, ни в коем случае его не заталкиваем. Также сегодня работала немножко другой фрезой, это тупое пламя, и вы знаете, в педикюре мне оно очень понравилось. Очень многие мастера делают ошибку и начинают делать педикюр так же, как и маникюр. Очень глубоко, например, залезают, стараются вычистить в такой глубине, который, в принципе, делать-то и не нужно. Мы, мастера, выполняем эстетический педикюр, поэтому нужно все делать с легкой долей спокойствия и все-таки понимать, что педантичность должна быть на среднем уровне и понимать, что нам важнее с вами выполнить красивый, чистый педикюр, чем залезть в самую-самую глубину и достать оттуда не весь что. Итак, больше просили показывать мизинчик. Мизинец – это единственный ноготь, который имеет вообще в принципе какое-то подкутикульное пространство в педикюре. Поэтому вот в него мы можем завести фрезу чуть-чуть больше, чем в другие. Во всех остальных случаях скорее мы шлифуем только край кутикулы и особо туда глубоко мы не продвигаемся. Работала я все делала на форварде, также на небольших оборотах, где-то 15 тысяч. Аккуратненько делаем срез. Срез делаю твизерами, потому что они у меня дома, и мне ими, в принципе, на себе работать очень удобно. Также обрезаю вот эти вот ороговелости по бокам. На клиентах, кстати, я такого не делаю. Мне проще это сделать фрезой, но на себе, если честно, и так, в принципе, не особо что-то видно, что я делаю. Мне кажется, вам в камеру сейчас, да и мне при озвучке, видно больше, чем мне это видно было, когда я это все выполняла себе. И, кстати, это педикюр, он такой для меня знаменательный, потому что я впервые сделала 2 ноги в один день. В общем-то, можете меня поздравить. Я всегда очень долго собираюсь с мыслями, чтобы сделать себе маникюр, педикюр, и
кто такой же, обязательно тоже пишите, сколько вы собираетесь делать себе маникюр. У меня много знакомых мастеров, которые собираются по несколько дней. В один день делают маникюр только, в другой день делают выравнивание покрытий, в третий день делают дизайн. В общем, такие вот соображения. Обязательно достаю, конечно же, все подногтевые мозоли. Они у меня скапливаются очень сильно. Но я с недавних пор начала ходить в бассейн. И то ли от того, что я очень часто в воде нахожусь. В общем, их стало немного поменьше. Единственное, вот в этом пальчике, я вам специально его показала, хотя снимала все на левой ноге. Вот на этом пальчике у меня почему-то он образовывается больше. То есть мозоль этот, он у меня всегда очень твердый, поэтому я уже приноровилась, не вижу смысла его вытягивать, потому что он, в принципе, не уходит глубоко, я его просто убираю фрезой. Ну и вот, в принципе, наш результат в этот раз, кстати, получилось очень чистенько, и я довольна собой. Буду анализировать и смотреть, что я в этот раз сделала такого особенного, потому что на себе педикюр, я называю так, как получится. Получилось сегодня идеально, бывает чуть хуже. Итак, приступаем уже наконец-таки к прокрасу, наконец-таки к дизайну. Наношу тонко-тонко базу от Космопрофи. Она имеет очень хорошую адгезию. Наношу ее тоненько-тоненько, просто в качестве подложки под наш основной цвет. И смотрите, эту базу можно также использовать под любые гели, под любые твердые материалы, под укрепление. То есть у нее сцепка очень хорошая. Дальше я беру гель 3 в 1. Это гибрид между базой и гелем от торговой марки Космопрофи, очень плотный, и, если честно, я его выбрала по 2 критериям. Первое, это мне понравился оттенок. Я вообще, в принципе, очень хотела яркий френч на розовой подложке, то есть на розовом камуфляже. Плотность цвета хорошая, значит, мы можем воспользоваться им. Да, может быть, кому-то покажется, что я наношу многовато, но высчитав приблизительные пропорции того, что мы обычно наносим базу, 2 слоя цвета, топ, ногти получились приблизительно такой же толщины. В конце видео покажу вам торец, и вы увидите, что вообще нет там большого количества материала. На ножках мы никогда не делаем выравнивания, но вот такие вот камуфлирующие оттенки вы можете позволить себе нанести просто не в тонкий какой-то втирающий слой, да, а нанести в средний слой. Ну и плюсом, конечно же, стало то, что материал тверже, чем база, и все мои уголочки, весь мой торец не будет гнуться, не будет опять слоиться. Я очень надеюсь, что ногти на ногах придут в какой-то хотя бы божеский вид. Надеюсь на это и продолжаю делать дальше. Дальше мы рисуем френч. Сначала я нарисовала одну дугу с одной стороны, потом вторую дугу, и потом просто выровняла их посимметричнее, сделала аккуратненько, сводя к центру. В френче очень важно, чтобы у вас усик сходил в центр, очень плавные линии, и я это называю не сквадрачивать френч. Что это значит? Это значит, что мы не делаем вот такую вот прямую линию, да, как я сейчас нарисовала, и такие маленькие усы. Обязательно сделайте так, чтобы френч ваш был все-таки полукруглый. Это смотрится намного более изящно и красиво. Ну и еще есть такой один немаловажный момент. Если ваш клиент хочет френч, а у него не хватает где-то уголочка, то смотреться это будет, конечно же, не очень красиво, потому что торец, какого бы цвета он ни был, только лишь подчеркнет то, что у нас ноготок неровный. Покрываем все топом без липкого слоя. И хотела вам еще рассказать такую одну вещь, пока рисую сердечко. Вообще, многие мастера, я думаю, что так же, как и вы, задумываетесь, как увеличить свой доход и как сделать так, чтобы вы зарабатывали больше, но, например, вы не можете сильно повысить прайс. Пожалуйста, обучитесь педикюру, я вам обещаю. Первое, это вы работаете со своими же клиентами, то есть вам не нужно искать новую клиентскую базу, как если вы введете, например, бровки, реснички или что-то такое. Все ваши клиенты, точнее 80%, которые делают у вас маникюр, точно придут делать педикюр тоже так же у вас. Затраты на педикюр небольшие, если у вас уже есть хороший аппарат,
вам останется купить только несколько средств, парочку фрез и кератолитики. Все. И, конечно же, кресло. Аппаратом можете пользоваться тем, который уже у вас есть. Ну и, в общем-то, это я вам говорю то, что получилось у меня. Доход стал намного больше. Я прямо жду лета, когда у меня появляются клиенты мои, приходят, которые зимой не делают педикюр. Ну что, пишите, пожалуйста, свои мнения по тому, как у нас получился сегодняшний педикюр. Кстати, смотрите, торец у нас совершенно тоненький, никакой толщины нет, а это значит красивые и, самое главное, здоровые ногти. Если видео было для вас полезным, ставьте обязательно лайк. Не забывайте подписаться на мой канал и нажать колокольчик, чтобы не пропускать новые интересные видео. С вами была Татьяна Сидоренко. Всем пока!